Мандала первая, гимн 35, к Савитару, богу солнца. Я зову первым Агни на благо, я зову сюда Митру Варуну на помощь, я зову ночь, успокоительницу всего живого, я зову бога Савитара для поддержки. Приближаясь сквозь черное пространство, успокаивая бессмертного и смертного, Савитар на золотой колеснице, бог едет, взирая на все существа. Едет бог вперед, едет вверх, едет достойный жертв на двух прекрасных буланых конях. Бог Савитар приезжает издалека, прогоняя прочь все опасности. На украшенную жемчугами многоцветную высокую колесницу с золотыми гвоздиками на ярме взошел достойный жертв Савитар с пестрыми лучами, устремляясь навстречу черным пространствам, являя силу. Большие темные кони взирали на людей, везя колесницу с золотым дышлом. Постоянно пребывают племена людские в божественном лоне Савитара и все миры. Есть три неба, два из них – лона Савитара, одно с мужами-победителями в мире Ямы. Все бессмертное покоится на нем, как колесо на чеке. Кто это постиг, пусть здесь провозгласит. Орел взирал на воздушные пространства, глубоко вдохновенный Асура, добрый вождь. Где теперь солнце? Кто это постиг? К какому небу протянулся его луч? Он озирал 8 вершин земли, равнину длиной в 3 перегона, 7 рек. Прошел златоокий бог Савитар, дающий желанные сокровища почитающему его. Златорукий Савитар, повелитель людского рода, странствует между обоями, между небом и землей. Он гонит прочь болезнь, приводит в движение солнце. Он спешит на небо через черное пространство. Златорукий Асура, добрый вождь, милосердный, прекрасно помогающий, пусть придет сюда. Прогоняя прочь ракшасов и колдунов, каждый вечер стоит бог воспеваемый. Те, что прежние пути твои, Савитар, не пыльные, хорошо проложенные в воздушном пространстве. Приди по этим легко проходимым путям к нам сегодня и защити нас и утешь, о Бог!